Что это не моя война, знаете, а это моя война. Ну, у нас или инвалиды, или волонтеры. У нас больше... Я съездил туда, и так получилось, что тяжелая борьба была, очень тяжелая, очень сильные соперники, особенно команда России очень сильная была. Она всегда претендовала на высокие кубки в этих технических видах спорта, потому что все моделирование, две страны, как бы законодатели мод были в технических видах спорта. Когда мы поехали туда, в Европу, взяли вот этот чемпионат Европы, выиграли. Особенно выиграли в полуфинале трехкратного чемпиона мира с Москвы. И в финале трехкратного чемпиона Европы, Европы с Петербурга. Вся Европа аплодировала, нам кричала, было очень радостно вообще. Этот кубок трофи попал к нам в страну на два года. Он каждые два года разыгрывается. И мы с Станиславом Черным были чемпионами Европы в прошлом, чемпионами мира в прошлом году. И мы до следующего года чемпионы мира, и в этом году мы чемпионы Европы, еще на два года. И хочу сказать, что мы выиграли сейчас путевку в Дубае, где будет проходить в этом году первый раз на авиационных спортивных играх. Это как бы для тех людей, которые не знают, маленькие олимпийские игры с технических видов спорта. И мы будем представлять нашу страну. Это 15 самых сильных людей, которые титулованных людей мира в этом виде спорта, воздушные боя. И будем показывать свои умения я думаю что мы там тоже постараемся победить и все будет за нами а, в да, да, да. Волонтер, а потом... самых, -самых.